Российская армия проиграет войну. Личное наблюдение в этом меня уверило окончательно. Что касается контрнаступления и возможных его последствий, оно точно будет ужасающим для российской армии. Никому не спастись. Там, где ЗСУ ударят, ничего живого не останется. Если кто-то из родственников, самых мобилизированных или российских военнослужащих, находящихся на самой линии фронта, не отдупляет этой ситуации, я вам ответственно говорю, что вы не спасетесь. Можете наплевать на меня в экран хоть 10 раз, но факт остается фактом. Ваш единственный путь – это просто сняться и убыть. Уж как вы это сделаете? Что вы будете делать? Дело ваше. Ну, если вы останетесь и окажетесь на линии э, наступления, да, в месте наступления вооруженных сил Украины, вас ничего не спасет. Вообще ничего. Вы все погибнете. Ну, по-моему, стоит об этом задуматься. Если у кого-то есть смартфон, и вы в окопе нас смотрите, если это начнется, все, конец. Ничего не поможет. Хотите верить, хотите нет. Никого переубеждать убеждать не будем. Подписываемся на наш канал, ставим лайки, жмем колокольчик, пишем комментарии.